Как муляж делается, если кто не знает, покажу дополнительно, расскажу, могу сделать ролик. Обычный карандаш. Как раз вот это место, где... Вот, кстати. Вот это место, видите, где узенькая. Вот на это место делайте миллиметровое отверстие. То есть плюс видите, Вощиной закрутили, на этот, на этот диаметр на его, достаточно и запускаете матку запускаете матку приплюснули и к рамке намазали его вот этой рам на, на ту рамку которую вы прикрепили маточник с этой рамки взяли мед я не знаю я, я это еще 40 лет назад, мне деды сказали, что вот именно с этой рамки, если шуматочный подсаживаешь, подкрепляешь, под, под, именно с этой рамки возьми мед и помаш. это было, ну, все как родное, типа того. И отверстие. И отверстие там, где, ну, там остается миллиметровое отверстие, и там. И вот пчелы начинают поедать, ну, употреблять этот мед. Соответственно, матка уже матка уже зрелая, она уже молодая. И ее кормить, соответственно, давать зобик, мед. И они ее, соответственно, принимают, признают ее как свою. И они ее выпускают из этого, из этого муляжа. Это то, что я сколько я ну, пробовал, ну, бывает такие случаи, что нужно матку молодую подсадить. Только хоть молодую матку, хоть маточник, хоть плодную матку. Только на отсутствие летных пчел. Либо на расплод. Открытый, там, закрытый. В отсутствие летной пчелы. Либо на летную пчелу в отсутствии полностью всего расплода.